Лариса Ивановна, 65 лет, проводила свои дни в окружении тишины и теней прошлого. Ее небольшой дом был наполнен свидетельствами минувших поколений. Потемневшие от времени фотографии в резных рамках, тяжелые дубовые шкафы, хранящие пожелтевшие письма и документы, кружевные салфетки, передававшиеся из рук в руки ее прабабушками. После смерти мужа эти вещи стали для нее не просто предметами быта, а живыми связями с ее родом, о котором она всегда помнила и которым гордилась. Лариса Ивановна на пенсии с головой ушла в генеалогию. Она часами корпела над старыми архивами, библиотечными фолиантами, пожелтевшими семейными записями, словно разгадывая древний шифр. Каждый найденный факт, каждое новое имя вплетались в огромное, сложное полотно ее родословной, создавая ощущение непрерывности и принадлежности к чему-то великому. Она чувствовала себя не просто исследователем, а хранительницей памяти. Ее священным долгом было сохранить эту нить времен. «Вот, Верочка, посмотри», — говорила она по телефону своей дочери Вере, когда та звонила. Нашла запись о нашем прапрадеде. Оказывается, он был не просто крестьянином, а очень искусным кузнецом. Представляешь, его изделия до сих пор кое-где остались. Вера, 40 лет, жила в другом городе. Ее жизнь была бурлящим потоком рабочих дедлайнов, родительских собраний и редких встреч с друзьями. История семьи для нее была чем-то милым, но далеким, словно картинки из старого альбома, не имеющие отношения к ее динамичному настоящему. «Это, конечно, здорово, мама», — отвечала Вера с легкой усталостью в голосе. «Но ты же понимаешь, у меня сейчас такой завал на работе, плюс еще дети. Просто нет времени на эти глубины. Главное, что ты этим горишь». Сын Роман, 35 лет, жил неподалеку, но его жизнь была еще более хаотичной. Он называл себя свободным художником, хотя его творчество чаще всего заключалось в бесконечных поисках вдохновения и новых, сомнительных знакомствах. К старинным вещам в доме матери он относился с пренебрежением, называя их пылесборниками и бабушкиным хламом. «Мам, ну зачем тебе эти старые подсвечники?» — спрашивал он, небрежно отодвигая со стола массивный серебряный канделябр. «Их же чистить надо. Давай я их куда-нибудь спрячу, а на их место поставим что-то современное». Лариса Ивановна любила своих детей, но между ними, особенно с Романом, чувствовалась невидимая стена. Его легкомыслие, его нежелание понимать ценность прошлого часто ранили ее. Она видела, как он скользит по поверхности жизни, не задумываясь о корнях, о наследии. Так и шли дни Ларисы Ивановны, наполненные пылью времен, шепотом старинных бумаг и тихой тревогой за будущее этих семейных ценностей, которые, как ей казалось, только она одна и могла сохранить от забвения. Она была хранительницей памяти, но понимала, что ее силы не бесконечны, а время неумолимо. Лариса Ивановна находила истинное утешение в своем увлечении. Каждый вечер, когда дом погружался в тишину, она зажигала настольную лампу, надевала очки и снова погружалась в мир призраков времени. Пожелтевшие дневники прабабушки Евдокии переносили ее в дореволюционную деревню, письма деда Ивана, написанные фронтовым карандашом, заставляли сердце сжиматься от боли и гордости. Она не просто читала, она проживала эти судьбы, чувствовала себя частью их радостей и горестей. Особенно она дорожила альбомом с дагеротипами и старинными фотографиями, сделанными еще до появления цветной пленки. На одном из них была изображена ее прабабушка в роскошном кружевном платье, а рядом молодой прадед с пышными усами, держащий в руках те самые, теперь уже знаменитые, карманные часы. Эти снимки были окном в другой мир, напоминанием о том, кем были ее предки, о чем мечтали, что ценили. Она пыталась донести эту глубину до своих детей, но, казалось, ее слова растворялись в воздухе. «Мама, но вот к чему мне знать, что моя прапрабабушка вышла замуж в 16 лет?
— спросила Вера как-то по телефону, ее голос звучал несколько раздраженно. «Это же совсем другая эпоха. Это не имеет отношения к моей жизни». Лариса Ивановна тяжело вздохнула. «Верочка, это имеет отношение к тебе, потому что это часть тебя. Это твои корни. Без корней дерево не может расти». С Романом было еще сложнее. Его постоянные финансовые затруднения и вечные поиски быстрых денег заставляли его смотреть на мир сквозь призму материальной выгоды. Он видел в старинных вещах не историю, а потенциальный объект для продажи. «Мам, а вот этот серебряный кувшин». Роман как-то раз взял в руки массивный кувшин, подарок на свадьбу ее бабушки. «Он же, наверное, много стоит. Ты его не хочешь продать?» «Ну, чтобы не пылился. Я знаю одного человека, он покупает антиквариат». Лариса Ивановна тогда чуть не выронила из рук старинную скатерть. «Роман, о чем ты говоришь? Это же семейная реликвия. Его подарили еще моей бабушке. Это не продается». «Ну, как знаешь», — пожал плечами Роман, и в его глазах блеснул какой-то странный огонек, который тогда Лариса Ивановна не разглядела. «Просто тебе же деньги иногда нужны. А он тут просто так стоит». Эти разговоры, это наступающее забвение со стороны собственных детей, причиняли Ларисе Ивановне глубокую боль. Она видела, как призраки времени, живущие в ее доме, постепенно становятся невидимыми для тех, кому она хотела их передать. Она боялась, что ее усилия по сохранению потерянных семейных ценностей окажутся напрасными, и после нее этот дом превратится в обычный склад старых вещей, лишенный своей души и истории. Со временем Лариса Ивановна начала ощущать в доме не просто пыль прошлого, а какую-то новую неприятную атмосферу. Это была тень тревоги, которая медленно, но верно окутывала ее привычный мир. Сначала она списывала это на свою старость, на легкую рассеянность. Но события повторялись, заставляя ее мозг активно искать объяснения. Первой пропажей, которую она четко зафиксировала, стала небольшая латунная чернильница с резным пером, подарок ее отца на окончание школы. Она всегда стояла на ее письменном столе. Однажды утром ее там не оказалось. Лариса Ивановна перерыла все ящики, просмотрела каждую полку, но чернильница словно испарилась. «Странно», — подумала она вслух. «Неужели я ее куда-то переложила и забыла?» Затем исчезла старинная брошь, которую она всегда хранила в небольшой деревянной шкатулке на комоде в спальне. Брошь была не драгоценной, всего лишь серебряной, но ее история была связана с первым свиданием ее бабушки и дедушки, и поэтому она была бесценна для Ларисы Ивановны. Шкатулка была на месте, но броши не было. «Да что же это такое?» — прошептала Лариса Ивановна, чувствуя, как холодок пробегает по ее спине. «Неужели я настолько теряю память?» Она стала внимательнее присматриваться к вещам, пытаясь запомнить их точное расположение. Она даже стала делать пометки в своем дневнике, где что лежит. Но неуловимые пропажи продолжались. Особенно больно было обнаружить отсутствие небольшой коллекции старинных открыток с видами дореволюционных городов, которые она бережно хранила в альбоме. Эти открытки были частью ее исследований, иллюстрациями к историям ее предков, которые путешествовали по стране. Альбом был цел, но некоторые открытки просто исчезли из своих уголков. Но самой тяжелой потерей, которая окончательно развеяла сомнения Ларисы Ивановны, стало исчезновение фамильных украшений. В небольшой бархатной шкатулке, скрытой под ворохом белья в комоде, хранились серьги с крупными аметистами, принадлежавшие еще ее прабабушке, и тонкая золотая цепочка с крестиком, которую носила ее мать. Эти украшения были не просто дорогими вещами, они были символами ее рода, передавались из поколения в поколение, несли в себе энергию и воспоминания о жизни ее предков. Когда Лариса Ивановна открыла шкатулку, ее сердце сжалось от ужаса. Шкатулка была пуста.
На этот раз она не могла списать это на свою забывчивость. Эти вещи были спрятаны, она помнила это очень хорошо. И что самое страшное, теперь она знала, кто мог это сделать. Все ее подозрения, которые она так старательно гнала от себя, теперь сгустились в одну мрачную догадку — Роман. Его постоянные нужды в деньгах, его небрежное отношение к старым вещам, его частые визиты, когда он оставался в доме один. Тень тревоги превратилась в страшную уверенность. Лариса Ивановна чувствовала, как ее мир рушится. Ее потерянные семейные ценности оказались в опасности, но эта опасность исходила не извне, а изнутри ее собственного дома, от ее собственного сына. Исчезновение фамильных украшений стало для Ларисы Ивановны последней каплей. Она сидела в гостиной, опустошенная, сжимала в руках пустую бархатную шкатулку. Догадка о причастности Романа к пропажам превратилась в жгучую, невыносимую уверенность. Ей нужно было действовать. Первым делом она решила позвонить Роману. Она набрала его номер, пальцы дрожали. Гудки казались оглушительными в наступившей тишине. Наконец, Роман ответил. Его голос был беззаботным, даже слегка раздраженным. «Да, мам. Что-то случилось?» — спросил он. Лариса Ивановна постаралась собраться. «Роман, мне нужно с тобой серьезно поговорить. Исчезли мамины и бабушкины украшения. Те, что с аметистами и крестиком». На том конце провода наступила короткая пауза. Лариса Ивановна прислушивалась к каждому шороху, пытаясь уловить реакцию сына. «Украшения? Какие украшения, мам? Ты же знаешь, я не разбираюсь в этих твоих старых побрякушках». Голос Романа был неестественно спокойным, даже немного высокомерным. «Ты, наверное, опять что-то забыла. Положила куда-нибудь и забыла». «Нет, Роман, я ничего не забывала». Голос Ларисы Ивановны прозвучал громче, чем она ожидала. «Они лежали в шкатулке в моем комоде, под бельем. Я точно помню. И теперь их там нет». «Мам, ну что ты паникуешь?» В голосе Романа появились нотки раздражения. «Может, ты их кому-то одалживала? Или кто-то приходил? У тебя же всякие знакомые бывают». «Никто не приходил. И никому я ничего не одалживала. Кроме тебя, Роман, никто не имел доступа в мою спальню». Теперь Лариса Ивановна уже не сдерживала себя. «Это очень ценные вещи, семейные реликвии. Ты что-то знаешь об этом? Ты брал их?» Снова пауза. Более долгая. Лариса Ивановна чувствовала, как ее сердце колотится в груди. Она ждала правды, какой бы горькой она ни была. «Мам, ну что за глупости?» Роман наконец ответил, и его голос стал жестче, отбрасывая любую наигранность. «Ты что, подозреваешь меня?» «Да ты с ума сошла. Я бы никогда в жизни так не поступил. Тебе просто кажется, ты же сама говорила, что стала забывчивой». Его отрицание было агрессивным, лишенным даже попытки сочувствия. Он сразу перешел в нападение, пытаясь выставить мать в невыгодном свете. «Роман, я точно знаю, что это не так». Голос Ларисы Ивановны задрожал. «Ты постоянно нуждаешься в деньгах. Ты всегда говорил, что это старье никому не нужно». «Ага. То есть ты меня обвиняешь?» — закричал Роман в трубку. «Да ты просто параноик, мама. Тебе пора к врачу. Цепляешься за свои тряпки и безделушки, а потом обвиняешь родного сына. Мне это надоело. Я не собираюсь это выслушивать». С этими словами Роман бросил трубку. Лариса Ивановна держала телефон у уха, слушая длинные гудки. Это был звонок в пустоту. Его слова, полные злости и отрицания, стали для нее окончательным подтверждением. Она поняла, что он не просто украл ее реликвии, он предал ее доверие, ее любовь. Опустошение накрыло ее с головой. Ее потерянные семейные ценности теперь не только исчезли,
но и стали причиной глубокой раны в ее душе. Оглушительная тишина после звонка Романа давила на Ларису Ивановну. Она опустила трубку, чувствуя, как силы покидают ее. Его слова, его агрессивное отрицание и обвинения в ее адрес стали последним ударом. Она сидела в кресле, уставившись в одну точку, и ее глаза наполнялись слезами. Это было не просто горе по утраченным вещам, это была боль от предательства, от осознания того, что ее собственный сын, которого она так любила и которому доверяла, оказался способен на такую подлость. Как он мог? Как он мог так поступить? Шептала она в пустоту, ее голос был хриплым от слез. Мои дети. Моя семья. Ее мысли путались. Она вспоминала Романа маленьким, беззащитным мальчиком, которого она любила всем сердцем. Она вспоминала, как она старалась дать ему все самое лучшее, как она верила в его таланты. А теперь он вот так, безжалостно, растоптал ее доверие. Но сквозь пелену горя в душе Ларисы Ивановны начало пробиваться что-то новое. Это была не просто злость, а какая-то холодная, стальная решимость. Она не могла позволить ему так просто разрушить все, что ей дорого. Эти вещи были частью ее истории, частью ее предков. Она была их хранительницей, и ее долг был защищать их память. В этот момент в ее памяти всплыл образ ее покойной матери. Женщина сильная, мудрая, которая всегда учила Ларису Ивановну быть стойкой и не сдаваться перед трудностями. Она вспомнила, как мать говорила: «Лариса, в жизни бывают разные испытания. Но главное — не терять себя, не позволять другим ломать твой дух». Этот внутренний голос, голос ее матери, дал ей силы. Она вытерла слезы. Ее руки перестали дрожать. Ей нужно было действовать. Первым делом она решила позвонить Вере. Она знала, что Вера, несмотря на свою занятость и кажущуюся отстраненность от семейных традиций, всегда была человеком чести и справедливости. Вера была рассудительной, прагматичной, и Лариса Ивановна чувствовала, что только Вера сможет помочь ей разобраться в этой кошмарной ситуации. С трудом собравшись, Лариса Ивановна набрала номер дочери. Ее голос все еще дрожал, но теперь уже не от отчаяния, а от решимости. «Вера, дорогая», — начала она, пытаясь говорить спокойно, — «мне нужна твоя помощь. Очень нужна». Она рассказала Вере обо всем, о пропаже вещей, о своем разговоре с Романом, о его яростном отрицании и обвинениях. Она говорила с болью, но без истерики, стараясь быть максимально ясной. На том конце провода воцарилась тишина. Лариса Ивановна чувствовала, как Вера переваривает полученную информацию. «Мама», — наконец произнесла Вера, и в ее голосе прозвучало искреннее потрясение. «Я сейчас же приезжаю. Завтра же утром я буду у тебя. Не волнуйся. Мы во всем разберемся». Слова Веры, ее твердый, решительный тон были как первый луч надежды в темном царстве ее опустошения. Лариса Ивановна почувствовала, как огромный камень свалился с ее души. Она была не одна. У нее была дочь, которая не оставит ее в беде. Борьба за потерянные семейные ценности только начиналась, но теперь у нее был союзник. На следующий день, едва рассвело, Вера уже была на пороге дома матери. Ее приезд был неожиданно быстрым, что говорило о ее серьезном настрое. Она выглядела уставшей после дороги, но ее взгляд был твердым и сосредоточенным. «Мама», — сказала Вера, обнимая Ларису Ивановну, — «расскажи мне все еще раз. Подробно. Ничего не упуская». Лариса Ивановна повела дочь по дому, показывая пустые места на комоде, на каминной полке, в своем кабинете. Она подробно описала каждую пропавшую вещь, ее историю, ее ценность. Ее голос дрожал, но она старалась быть максимально объективной, словно рассказывая о фактах исторического события. Вера слушала внимательно, почти не перебивая.
Ее лицо оставалось непроницаемым, что всегда было признаком ее глубокой сосредоточенности. Она осматривала комнаты, заглядывала в шкафы, пытаясь понять, как мог действовать вор или Роман. «И ты уверена, что никто посторонний не заходил?» — спросила Вера. «Абсолютно», — твердо ответила Лариса Ивановна. «Двери всегда были на замке. Я никого не приглашала. Только Роман приходил». Вера кивнула. Ее холодное спокойствие контрастировало с внутренней болью матери. Она уже почти не сомневалась в причастности брата. Вера всегда была прагматичной и вероничной к Роману и его талантам, но она никогда не думала, что он может опуститься до воровства. «Хорошо, мама», — сказала Вера, закончив осмотр. «Мы должны поговорить с Романом. Все вместе». Она позвонила брату и попросила его срочно приехать, не объясняя причин. Роман, услышав голос сестры, насторожился, но согласился. Когда Роман появился, его вид был немного потрепанным, словно он недавно пережил очередную бессонную ночь, полную творческих изысканий. Он вошел в гостиную, где сидели Лариса Ивановна и Вера, и на его лице появилось недовольство. «Ну привет, сестрица», — сказал он, пытаясь быть небрежным. «Что за срочность?» «Я занят, знаешь ли». Вера жестом указала ему на кресло напротив. «Садись, Роман. Нам нужно серьезно поговорить». Роман, видя суровое выражение лица сестры и поникший вид матери, понял, что ситуация серьезная. Он сел, но в его глазах все еще читался вызов. «Мама рассказала мне о пропаже наших фамильных реликвий», — начала Вера. Ее голос был низким и ровным, без тени эмоций, что было для Романа гораздо страшнее крика. «И о твоем звонке, Роман. О твоем отрицании. И о том, как ты обвинил маму». На лице Романа промелькнула тень беспокойства. Он попытался перебить ее, но Вера подняла руку. «Не надо, Роман. Просто слушай», — сказала она. «Я прекрасно знаю, что тебе постоянно нужны деньги. И я знаю, что ты всегда пренебрежительно относился к этим вещам. Так что давай без лишних слов. Ты брал их?» Роман попытался выкрутиться, как он делал это всегда. Он начал говорить о том, как трудно живется творческому человеку, о том, что он взял некоторые вещи, чтобы оценить их потенциал, что он хотел их вернуть. Но его слова звучали жалко и неубедительно. Неожиданный приезд Веры и ее холодное спокойствие лишили его возможности маневрировать. Он был загнан в угол, и это только начиналось. Вера не дала Роману ни единого шанса уклониться от правды. Ее голос был ровным, но каждое слово било наотмашь. Она задавала вопросы, на которые у Романа не было убедительных ответов. Она не обвиняла, а лишь констатировала факты, опираясь на информацию, которую ей успела дать мать. «Итак, Роман», — начала Вера, скрестив руки на груди. «Расскажи, куда делась бабушкина брошь? Та, что с жемчугом. Ее тоже никто не брал». Роман дернулся. «Я не знаю. Может, мама ее куда-то переложила. Мама делала записи». Вера показала ему небольшой блокнот Ларисы Ивановны. «Где что лежит?» И там четко указано место этой броши. Ее там нет. Кто, кроме тебя, мог иметь доступ к этому месту?» Роман замялся. «Ну, мало ли, у мамы же постоянно какие-то люди бывают». «Какие люди, Роман?» Голос Веры стал чуть громче, в нем прорезались стальные нотки. «Сантехник? Электрик? Или те твои творческие друзья, которые постоянно требуют денег?» Лариса Ивановна сидела рядом, молча наблюдая за этим беспощадным допросом. Ее сердце сжималось от боли, но она понимала, что это необходимо. Вера была единственной, кто мог добиться правды от Романа. Вера продолжала давить. Она напомнила Роману о его бесконечных просьбах о деньгах, о его обещаниях вернуть все с процентами, которые никогда не исполнялись. Она упомянула о его новых,
неожиданных приобретениях, которые не вязались с его привычной бедностью. «Откуда у тебя был новый дорогой ноутбук месяц назад, Роман?» — спросила Вера, ее взгляд не отрывался от его лица. «И эти новые кроссовки, которые стоят целое состояние? А твоя поездка на тот фестиваль? Откуда деньги, если ты свободный художник и у тебя нет постоянного заработка?» Роман побледнел. Он пытался что-то сказать, но слова застревали в горле. Его взгляд метался по комнате, ища спасения. Он был загнан в угол. «Ты продавал мамины вещи, не так ли, Роман?» Вера произнесла это не как вопрос, а как утверждение, и в ее голосе прозвучало глубокое разочарование. «Ты брал то, что для нее бесценно, то, что является нашей историей, и продавал за гроши, чтобы покрыть свои мимолетные прихоти». Наконец плотина отрицания рухнула. Роман опустил голову, его плечи затряслись. Он начал признаваться, его голос был глухим от стыда и злости на самого себя. «Да», — прошептал он. «Да, я продавал. Сначала немного. Потом еще. Мне нужны были деньги. Я думал, что мама не заметит. Что это всего лишь старые вещи». Он рассказал, как сначала продал латунную чернильницу, потом брошь, потом коллекцию открыток. А когда понадобились более крупные суммы, он решился на фамильные украшения. И даже старинные карманные часы прадеда. Он делал это без ведома матери, через знакомых скупщиков, которые не задавали лишних вопросов. Лариса Ивановна слушала его признания, и каждая его фраза отзывалась болью в ее сердце. Она чувствовала, как ее мир, ее вера в сына окончательно рушится. Его слова были подтверждением ее худших опасений. Крах отрицания Романа был полной победой правды, но эта победа была невероятно горькой. Признание Романа, произнесенное под давлением Веры, повергло Ларису Ивановну в глубочайшее отчаяние. Она сидела, словно окаменев, слушая, как ее собственный сын, которого она так любила, хладнокровно рассказывал о том, как он распродавал ее прошлое, ее память, ее душу. «Ты понимаешь, что ты сделал, Роман?» Голос Ларисы Ивановны был едва слышен, но в нем прозвучала такая боль, что Роман вздрогнул. «Ты украл не просто вещи. Ты украл нашу историю. Ты предал нас всех». В этот момент Вера, до этого сдерживавшая себя, не выдержала. Гнев, который она копила в себе, вырвался наружу. «Как ты мог, Роман?» — закричала она, вскакивая с места. «Как ты мог так поступить с мамой? С нашей семьей? Тебе не стыдно? Ты позоришь нас». Роман, загнанный в угол, почувствовал новую волну злости. Он привык, что ему все сходит с рук, что его творческие порывы оправдывают его безделье. Теперь он был пойман. «А что вы хотите от меня?» Огрызнулся он, поднимая голову. «Вы же сами не цените это. Выбросили бы все, если бы не мама. А мне нужны были деньги. Вы же не помогаете. А я что, с голоду подыхать должен? Не смей так говорить». Вера была в бешенстве. «Ты же знаешь, мама отдавала тебе последнее. Ты просто ленивый эгоист, который привык жить за чужой счет». Конфликт между братом и сестрой перерос в открытую вражду. Они кричали друг на друга, выбрасывая все обиды и недопонимания, копившиеся годами. Роман обвинял Веру в черствости, в отсутствии понимания его творческой натуры, в зависти к его свободе. Вера называла его паразитом, предателем, человеком без принципов. Лариса Ивановна сидела между ними, словно между двух огней. Она видела, как ее дети, ее единственная семья, разрывают друг друга на части. Ее сердце разрывалось от боли. Этот семейный скандал был, пожалуй, страшнее, чем сама кража. Когда их голоса охрипли, а силы иссякли, в комнате наступила тяжелая тишина. Роман, поняв, что ему здесь больше не рады, встал и, бросив на мать и сестру,
полный ненависти взгляд, вышел из дома, хлопнув дверью. Лариса Ивановна осталась сидеть, ее руки дрожали. Вера подошла к ней, обняла ее, пытаясь утешить. «Мама», — шептала Вера, — «мы справимся. Мы вернем все, что сможем». Но Лариса Ивановна понимала, что некоторые вещи не вернуть. Доверие, которое она испытывала к сыну, было разрушено. Их семья, которая когда-то казалась таким незыблемым оплотом, теперь была расколота. Горький итог этой семейной битвы был очевиден. Они потеряли не только часть реликвий, но и мир в своем доме, мир в своих сердцах. И теперь предстояло понять, как жить дальше с этой болью и этой правдой. После ухода Романа, который хлопнул дверью так, что зазвенели стекла, в доме воцарилась тяжелая тишина. Лариса Ивановна чувствовала себя опустошенной. Ссора между детьми, слова Романа, его откровенное пренебрежение к семейным ценностям — все это было невыносимо. Вера пыталась утешить мать, но Лариса Ивановна была словно в ступоре. Она долго сидела молча, глядя на пустые места, где еще недавно лежали фамильные украшения и другие реликвии. «Мама, не волнуйся», — сказала Вера, держа ее за руку. «Мы найдем способ вернуть все, что он продал. Я уже кое-что нашла, помнишь?» Лариса Ивановна медленно подняла голову. В ее глазах не было слез, только какая-то холодная, стальная решимость. Она уже не была той растерянной старушкой, которая оплакивала пропажу вещей. Пережитое потрясение пробудило в ней невиданную силу. «Нет, Верочка», — произнесла она тихим, но твердым голосом. «Дело не только в возврате вещей. Дело в справедливости. Он должен понести наказание. Он должен понять, что так поступать нельзя». Вера внимательно посмотрела на мать. Она видела, что Лариса Ивановна приняла окончательное решение. «Мама, ты говоришь о полиции?» — осторожно спросила Вера. Лариса Ивановна кивнула. «Я думала об этом всю ночь. Я не могу позволить ему и дальше безнаказанно разрушать нашу семью. Он должен ответить за свои поступки. Может быть, только так он поймет всю глубину своего падения». Вера знала, что это будет очень тяжелое решение. Обращение в полицию означало полный разрыв с Романом, публичный позор для всей семьи. Но она также понимала, что мать права. Роман зашел слишком далеко, и его безнаказанность только усугубит ситуацию. «Но это же твой сын, мама», — сказала Вера, пытаясь последний раз взвесить все за и против. «Это будет очень тяжело для тебя. Он перестал быть моим сыном в тот момент, когда украл и продал то, что для меня дороже жизни», — ответила Лариса Ивановна, и в ее голосе прозвучала такая боль, что Вера вздрогнула. «Я должна это сделать. Это не просто месть. Это защита. Защита нашего наследия. Защита нашей семьи». Вера понимала, что возражать бесполезно. Ее мать обладала несгибаемой волей, когда дело касалось принципов. И этот принцип справедливости был для нее превыше всего. «Хорошо, мама», — сказала Вера, сжимая ее руку. «Я буду с тобой. Я помогу тебе во всем». На следующее утро Лариса Ивановна и Вера отправились в ближайшее отделение полиции. Лариса Ивановна чувствовала себя усталой, но ее решимость не пошатнулась. Она подробно рассказала обо всем, что произошло, о пропажах, о своем разговоре с Романом, о его признании под давлением Веры. Она предоставила список пропавших вещей и фотографии тех, что у нее были. Следователь, молодой, но внимательный мужчина по имени Максим, выслушал ее с серьезным лицом. Он понимал, насколько тяжелым было это решение для пожилой женщины. «Лариса Ивановна», — сказал Максим, — «мы сделаем все возможное, чтобы разобраться в этой ситуации. Это будет непросто, но мы постараемся вернуть ваши вещи и привлечь виновного к ответственности». Это был поворотный момент в истории. Лариса Ивановна впервые в жизни
решилась на такой отчаянный шаг – обратиться за помощью к закону против собственного сына. Это был акт невероятной смелости, символизирующий ее несгибаемую волю в борьбе за потерянные семейные ценности. После подачи заявления в полицию жизнь Ларисы Ивановны и Веры наполнилась новыми заботами. Началось официальное следствие. Следователь Максим приступил к работе с должной серьезностью, понимая деликатность ситуации. Первым делом Максим допросил Ларису Ивановну и Веру, записывая каждую деталь, каждый факт. Вера, обладая более системным мышлением, смогла предоставить ему подробный список пропавших вещей с описаниями, а также все свои записи о звонках в антикварные магазины. «У нас есть некоторые зацепки, Максим», — сказала Вера, протягивая ему распечатки с адресами и контактами. «Я уже обзванивала местные антикварные лавки. В одной из них мне подтвердили, что человек, похожий на Романа, сдавал им кое-что из столового серебра». Максим кивнул. «Отлично. Это уже что-то. Мы проверим все указанные вами адреса». Следователь вызвал Романа на допрос. Роман поначалу держался нагло, продолжая все отрицать и обвинять мать в паранойе. Он пытался давить на жалость, изображая жертву, но Максим был непреклонен. Он спокойно и методично предъявлял ему факты, которые Вера собрала в ходе своего домашнего расследования, данные о его внезапных тратах, свидетельские показания о его появлении в антикварных лавках. «Роман Сергеевич, мы располагаем информацией, что вы неоднократно посещали комиссионные магазины и ломбарды в городе». Голос Максима был лишен эмоций. «И продавцы узнали вас по описанию, когда мы показали им фотографии некоторых пропавших предметов». Роман побледнел. Его самоуверенность таяла на глазах. Он начал запинаться, придумывать новые, нелепые объяснения. «Я просто смотрел, интересовался. Ну, может быть, что-то сдавал, но это были мои вещи. Я не крал у матери». Пытался он оправдаться. Тем временем Максим и его сотрудники провели рейды по указанным Верой антикварным магазинам и ломбардам. И первые находки не заставили себя ждать. В одном из небольших магазинчиков на окраине города были обнаружены старинные серебряные подсвечники, те самые, что стояли на обеденном столе Ларисы Ивановны. Продавец, молодая женщина по имени Ольга, подтвердила, что их сдал мужчина, очень похожий на Романа. Она даже показала запись в журнале, где значилась его подпись. «Вот Лариса Ивановна», — сказал Максим, принося подсвечники в дом. «Это ваше». Продавец опознала Романа. Лариса Ивановна взяла подсвечники в руки, и слезы навернулись на ее глаза. Это были те самые подсвечники, которые она так любила. Они были символом ее семьи, ее праздников. Их возвращение было не просто возвратом вещи, это было возвращением части ее души. «Спасибо вам, Максим», — сказала Лариса Ивановна, ее голос дрожал от волнения. «Спасибо, Вера». Эта находка стала мощным доказательством против Романа. Он больше не мог отрицать свою причастность. Начало следствия было успешным, и первые находки давали надежду на то, что удастся вернуть и другие потерянные семейные ценности, включая самые дорогие сердцу Ларисы Ивановны украшения и часы прадеда. Появление серебряных подсвечников, идентифицированных продавцом и закрепленных подписью Романа в журнале, стало неопровержимой уликой. Следователь Максим вновь вызвал Романа на допрос, и на этот раз его позиция была гораздо более жесткой. «Роман Сергеевич», голос Максима был холоден и официален. «Подсвечники найдены, продавец опознал вас, и вот ваша подпись в журнале. Теперь вам будет сложно отрицать свою причастность». Роман сидел, опустив голову. Его прежняя самоуверенность испарилась. Он пытался что-то мямлить про то, что ошибся, не знал, что это мамина, но эти оправдания звучали жалко. «Мы также нашли свидетелей, которые видели, как вы продавали другие вещи»,
похожие на те, что пропали у вашей матери, продолжал Максим. Например, старинную брошь и коллекцию открыток. Что скажете об этом? Под таким давлением Роман окончательно сломался. Он признался в продаже большинства вещей, которые перечислила Лариса Ивановна. Он говорил, что нуждался в деньгах, что это было временно, что он хотел их выкупить обратно. Но его слова уже не производили впечатления. Он не признавал лишь одного, что украшения и часы продал за большие деньги, выдавая их за свои собственные. Он утверждал, что продал их за копейки, не зная их истинной ценности. «Ну, это мы еще проверим», — ответил Максим, видя его нежелание говорить правду о самых дорогих вещах. «У нас есть данные о некоторых сделках». Тем временем Вера активно работала над поиском фамильных украшений и часов прадеда. Она разместила фотографии в интернет-сообществах коллекционеров, обратилась к знакомым ювелирам и антикварам, надеясь на чудо. И чудо произошло. Откликнулся один из коллекционеров из другого города, который сообщил, что несколько месяцев назад купил старинные карманные часы, очень похожие на описание Веры, у некоего посредника. Он согласился предоставить информацию о посреднике и даже встретиться с Верой. Эта новость воодушевила Ларису Ивановну. Часы прадеда были для нее не просто вещью, а символом. Однако, пока шло следствие, раскол в семье становился все более глубоким. Некоторые родственники, узнав о заявлении Ларисы Ивановны, начали осуждать ее. «Лариса, ну как ты могла?» Звонила ей двоюродная сестра Анна, ее голос был полон осуждения. «Родной сын. Выносить ссор из избы. Что теперь люди скажут? А что они скажут, когда узнают, что мой сын воровал у меня?» Отвечала Лариса Ивановна, сдерживая гнев. «Что я должна была делать? Смотреть, как он распродает все, что дорого для меня». Роман, узнав о найденных уликах и о том, что следствие продвигается, сам начал обзванивать родственников и знакомых, жалуясь на мать и сестру, выставляя себя жертвой. Он обвинял их в жестокости, в том, что они хотят сломать ему жизнь. Он даже пытался распространять слухи, что Вера подставила его из зависти к его талантам. Эти слухи доходили до Ларисы Ивановны и Веры, причиняя им дополнительную боль. Они понимали, что Роман, даже загнанный в угол, продолжает использовать манипуляции. Это был еще один урок для Ларисы Ивановны. Даже после признания вины не всегда приходит полное раскаяние. Улики говорили сами за себя, а давление общества и раскол в семье лишь подчеркивали сложность их ситуации. Следователь Максим, собрав достаточно улик и показаний, принял решение о проведении очной ставки между Ларисой Ивановной и Романом. Он понимал, что это будет эмоционально тяжело, но это было необходимо для прояснения всех обстоятельств. Лариса Ивановна сидела в кабинете следователя, ее сердце колотилось. Дверь открылась, и вошел Роман в сопровождении своего адвоката, молодого, но цепкого юриста. Роман избегал взгляда матери. «Роман Сергеевич», — начал Максим спокойным голосом, — «ваша мать обвиняет вас в краже и продаже семейных ценностей. У нас есть доказательства вашей причастности к продаже некоторых предметов. Что вы можете сказать в свое оправдание?» Роман начал снова, повторяя свои прежние оправдания о нужде и незнании ценности. Но Максим прервал его. «Хорошо», — сказал следователь. «Давайте поговорим о часах прадеда. Эти часы были проданы коллекционеру за очень приличную сумму. Вы утверждали, что продали их за копейки. Это не так». Максим положил на стол распечатку банковского перевода и документ о сделке, где была указана реальная сумма. На лице Романа промелькнул испуг. Он понял, что его ложь раскрыта. «Ваша мать утверждает, что эти часы имеют для нее огромную историческую и сентиментальную ценность. Вы знали об этом?» — спросил Максим. Роман поднял глаза на мать.
Впервые за долгое время в его взгляде не было злости или равнодушия, а лишь что-то похожее на стыд и отчаяние. «Да», — прошептал он. «Знал. Мама много о них рассказывала». Лариса Ивановна, наконец, заговорила. Ее голос был тихим, но наполненным болью. «Роман», — сказала она, глядя прямо на сына, — «я отдавала тебе последнее. Я верила тебе. Как ты мог так поступить со мной? Как ты мог украсть память о наших предках?» Роман опустил голову. Он не выдержал ее взгляда, ее голоса, наполненного болью и разочарованием. Он начал плакать. Это были не слезы манипуляции, а настоящее горькое раскаяние. «Прости меня, мама», — прошептал он, его голос был прерывист от рыданий. «Прости меня. Я был слеп. Я был глуп. Я не понимал, что я делаю. Мне так стыдно. Я все верну». Его адвокат попытался вмешаться, но Роман остановил его жестом. Он сам хотел говорить. Он рассказал о своих долгах, о давлении со стороны людей, которым он был должен. Он признался, что залез в карточные долги, что его творческие проекты были лишь прикрытием для его неспособности зарабатывать и его зависимости от азартных игр. Он признался, что продал часы и украшения, чтобы расплатиться с долгами и избежать серьезных проблем. Эта очная ставка стала для Ларисы Ивановны не только болезненным подтверждением всех ее подозрений, но и моментом горького прозрения для Романа. Он осознал всю глубину своего падения, всю тяжесть своего предательства. Это был поворотный момент в его жизни. Слезы Романа были искренними, и Лариса Ивановна почувствовала, как сквозь боль пробивается что-то новое, хрупкая надежда на его исцеление. Судебный процесс по делу Романа начался через несколько недель. Это было тяжелое время для Ларисы Ивановны. Каждое заседание, каждое показание, каждый вопрос адвокатов вновь и вновь возвращали ее к боли и предательству. Но она держалась, поддерживаемая верой и осознанием того, что борется за справедливость. Следователь Максим представил неопровержимые доказательства, показания свидетелей, записи из комиссионных магазинов, банковские выписки, подтверждающие суммы, полученные Романом. Адвокат Романа пытался смягчить ситуацию, апеллируя к его чистосердечному признанию и раскаянию. На одном из заседаний Роман сам выступил с последним словом. Он говорил тихо, но каждое его слово было наполнено искренним раскаянием. «Я глубоко сожалею о том, что сделал», — сказал он, обращаясь к матери и суду. «Я причинил боль самому дорогому человеку на свете. Я предал ее доверие. Я украл не просто вещи, я украл часть нашей истории, нашей памяти. Я осознаю всю тяжесть своего преступления и готов понести любое наказание». Лариса Ивановна слушала его, и в ее глазах стояли слезы. Она видела, что Роман действительно изменился, что он наконец-то понял. Это было не просто спектаклем для суда. Суд, учитывая чистосердечное признание Романа, его сотрудничество со следствием, а также ходатайство Ларисы Ивановны, которая, несмотря на боль, просила проявить снисхождение, надеясь на его исправление, вынес решение. Роман был признан виновным в присвоении имущества. Ему был назначен условный срок и обязательство возместить материальный ущерб. После оглашения приговора Роман подошел к матери. Его глаза были красными от слез, но в них больше не было прежней отстраненности. «Мама», — сказал он, опускаясь на колени перед ней, — «я никогда не смогу загладить свою вину. Но я буду стараться каждый день. Пожалуйста, прости меня». Лариса Ивановна медленно подняла руку и коснулась его головы. Она смотрела на сына, который когда-то причинил ей такую боль, но теперь стоял перед ней сломленный и раскаявшийся. Боль все еще жила в ее сердце, но рядом с ней зародилось хрупкое прощение. «Я прощаю тебя, Роман», — прошептала она, и ее голос дрожал от эмоций. «Но ты должен помнить этот урок.
Ты должен изменить свою жизнь. Для себя. И для меня. Этот момент стал ключевым поворотом в их отношениях. Лариса Ивановна понимала, что их семья никогда не станет прежней, что шрамы останутся. Но она также понимала, что прощение – это путь к исцелению не только для Романа, но и для нее самой. Судебный процесс, который казался концом их отношений, на самом деле стал началом их нового, хрупкого, но такого важного примирения. После суда Роман начал новую жизнь. Условный срок был для него постоянным напоминанием о его ошибках, но и стимулом к изменению. Он устроился на постоянную работу, которая, хоть и была далека от его творческих амбиций, давала ему стабильность и возможность жить честно. Он полностью отказался от азартных игр, посещал группы поддержки, стараясь справиться со своей зависимостью. Он регулярно навещал мать, помогал ей по дому, проявлял заботу. Он больше не просил денег, а иногда сам приносил Ларисе Ивановне продукты или небольшие подарки. Он стал проявлять искренний интерес к ее генеалогическим исследованиям, расспрашивал о предках, о старых историях, помогал ей разбирать архивы. Это было для Ларисы Ивановны самым большим утешением. Она видела, что ее сын действительно меняется, и что хрупкое прощение постепенно превращается в настоящее, глубокое принятие. Вера тоже заметила изменения в Романе. Ее гнев постепенно утих, уступив место осторожному доверию. Она видела, что ее брат искренне старается искупить свою вину, и это помогало им наладить отношения. Они начали общаться не только по необходимости, но и просто так, как брат и сестра. Лариса Ивановна продолжала вести свою книгу семейных историй. Она записывала туда не только сухие факты, но и свои размышления о смысле жизни, о важности прощения, о ценности настоящих отношений. Она верила, что это будет ее новое наследие для будущих поколений, не материальные вещи, а мудрость и уроки, извлеченные из трудных испытаний. Она также начала активно участвовать в местном сообществе, помогая другим пожилым людям, которые столкнулись с мошенничеством или проблемами с недобросовестными родственниками. Ее история стала примером того, как важно бороться за свои права и не отчаиваться. Дом Ларисы Ивановны, хотя и лишился части фамильных украшений, которые так и не удалось вернуть, вновь наполнился теплом и смехом. Он стал местом, где собиралась семья, где обсуждалось прошлое, где строилось будущее. Внуки, дети Веры, с удовольствием слушали бабушкины истории, рассматривали старые фотографии, а возвращенные часы прадеда стали для них не просто антикварной вещью, а символом удивительной истории их семьи. Лариса Ивановна, глядя на своих детей, на своих внуков, чувствовала глубокий покой. Она поняла, что истинная ценность семейного наследия не в блеске золота или редкости антиквариата, а в живых связях между людьми, в памяти, которая передается из сердца в сердце, в способности прощать и начинать все сначала. Ее история стала историей возрождения, доказательством того, что даже самые глубокие раны могут быть исцелены, и что наследие, живущее в сердцах, гораздо крепче и ценнее любого материального богатства. Прошли годы. Лариса Ивановна ушла из жизни тихо и спокойно, окруженная любовью своих детей и внуков. Ее последний вздох был наполнен покоем и благодарностью за прожитую жизнь. Дом, полный историй, теперь перешел Вере. Перед своей смертью Лариса Ивановна передала Вере свою книгу семейных историй. «Верочка», — сказала она, ее голос был слабым, но ясным. «Храни ее и передай своим детям. Пусть они помнят, откуда они родом. Пусть они учатся на наших ошибках и ценят то, что по-настоящему важно». Вера бережно приняла книгу. Она обещала матери, что продолжит ее дело, будет хранить память о предках и передавать эти истории следующим поколениям. Она поняла, что эта книга
Это не просто набор фактов, а живое наследие, сотканное из любви, мудрости и уроков жизни. Роман, повзрослевший и изменившийся, тяжело переживал уход матери. Он стал опорой для Веры и ее семьи. Он регулярно приходил в дом, помогал Вере с уходом за садом, чинил что-то по дому. Его прежнее безразличие к старым вещам полностью исчезло. Он сам теперь заботился о семейных реликвиях, возвращенных следствием, протирал их, рассказывал о них детям Веры. Дети Веры, повзрослев, с большим интересом слушали истории о своих предках. Они знали о том, что произошло с Романом, и эта история стала для них уроком о цене ошибок и важности прощения. Они гордились своей бабушкой Ларисой Ивановной, ее стойкостью и мудростью. Фамильные украшения, которые так и не удалось вернуть, стали символом утраты, но в то же время напоминанием о том, что не все можно купить или продать. А вот часы прадеда, возвращенные Романом, теперь занимали почетное место в гостиной. Их тиканье было словно пульсом, напоминающим о непрерывности времени и семейных связей. Дом Ларисы Ивановны продолжал жить. Он был наполнен смехом детей, разговорами взрослых, запахом свежего хлеба и воспоминаниями. Это был дом, где ценилось наследие, живущее в сердцах, а не только в материальных вещах. Лариса Ивановна, ее жизнь, ее борьба, ее прощение — все это стало частью светлой памяти, которая передавалась из поколения в поколение. Она оставила после себя не только генеалогическое древо и несколько старинных вещей, а гораздо большее — понимание вечных ценностей, любви, семьи, честности, прощения и силы духа. И это наследие, несомненно, будет жить в сердцах ее потомков вечно.